Аускультация сердца. Тоны сердца. Первый тон возникает в начале систолы и поэтому называется систолическим. Второй тон возникает в начале диастолы и называется диастолическим. Для развлечения первого и второго тона всегда сопоставляйте аускультативную картину с пульсацией сонной артерии. Тон сердца, совпадающий с этой пульсацией, является систолическим, первым, а не совпадающий – вторым. В первой точке аускультации, на верхушке сердца, оценивается состояние митрального клапана и мышцы левого желудочка. В этой точке первый тон оказывается громче второго. Прослушайте нормальные тоны сердца на верхушке. Во второй точке аускультации, во втором межреберье справа от грудины, наоборот, второй тон оказывается громче первого. В этой точке оценивается состояние аортального клапана и восходящей части аорты. В третьей точке аускультации, во втором межреберье слева от грудины, соотношение тонов сердца такое же, как и над аортой. Здесь оценивается состояние клапана легочной артерии. Обратите внимание, что в норме громкость второго тона над аортой и легочной артерией примерно одинаковая. В четвертой точке аускультации у мечевидного отростка оценивается состояние трикуспидального клапана и мышцы правого желудочка. Аускультативная картина здесь близка определяемой на верхушке, однако громкость тонов несколько меньше. Обратите внимание на преобладание громкости первого тона. В пятой точке Боткина-Эрба, расположенной в четвертом межреберье слева от грудины, громкость обоих тонов сердца примерно одинакова. В этой точке оценивается состояние аортального клапана. Нарушение ритма сердца. При экстрасистолии на фоне правильного ритма слышны одиночные преждевременные сокращения сердца, после которых следует компенсаторная пауза. Мерцательная аритмия или трепетание предсердий чаще всего аускультативно определяется отсутствием всякой закономерности в следовании тонов сердца, а также их меняющейся звучностью. Прослушайте запись, полученную на верхушке сердца у больного с тахисистолической формой мерцательной аритмии.
Следующая запись сделана у больной с брадисистолической формой мерцательной аритмии. Пароксизмальная тахикардия аускультативно проявляется большой частотой сердечных сокращений, обычно более 150 ударов в минуту, при сохранении правильного ритма. Прослушайте запись, сделанную у больного ишемической болезнью сердца в момент пароксизма наджелудочковой тахикардии. Изменение тонов сердца. Прослушайте ослабление первого тона на верхушке сердца у больного с обширным инфарктом миокарда. Усиление и укорочение первого тона на верхушке. Прослушайте хлопающий первый тон на верхушке у больного с митральным стенозом. Усиление второго тона на аорте или легочной артерии. Такой феномен называют акцентом второго тона. Прослушайте тоны сердца у больного с гипертонической болезнью. Обратите внимание, что громкость второго тона на аорте существенно выше, чем на легочной артерии. Сначала над аортой. Затем над легочной артерией. Прослушайте запись тонов сердца, сделанную в третьей точке аускультации у пациента с митральным пороком сердца, имеющего признаки застоя крови в малом круге кровообращения. Акцент второго тона выявляется над легочной артерией. Сначала тоны сердца над аортой. Затем в третьей точке аускультации. Прослушайте акцент и расщепление второго тона на легочной артерии у другого больного с митральным пороком сердца. Дополнительные тоны сердца. Различают систолические и диастолические экстратоны. Почти все экстратоны выявляются на верхушке или у мечевидного отростка. Систолические экстратоны выслушиваются в фазу систолы, то есть между первым и вторым тоном, связаны с наличием пролапса митрального клапана или выраженного уплотнения стенки аорты. Диастолические экстратоны
представлены третьим и четвертым тонами сердца, а также тоном открытия митрального клапана. Третий тон сердца возникает ближе к середине диастолы. Он выявляется на верхушке сердца и характеризуется низкочастотным тембром и малой громкостью, называют эхом второго тона. Прослушайте запись, сделанную у больного с сердечной недостаточностью. Тон открытия митрального клапана выслушивается на верхушке у больных с органическим митральным стенозом, возникающий в самом начале диастолы, сразу после второго тона, когда открываются склерозированные и спаянные друг с другом створки митрального клапана, что создает характерную картину трехчленного ритма сердца. Шумы сердца. Систолический шум на верхушке сердца свидетельствует о наличии недостаточности митрального клапана. Шум начинается сразу после ослабленного первого тона, занимает всю или почти всю систолу и хорошо проводится в левую аксиллярную область. Прослушайте запись, сделанную в первой точке аускультации у больной с ревматической недостаточностью митрального клапана на фоне брадисистолической формы мерцательной аритмии. Представлен другой вариант систолического шума на верхушке, зарегистрированный у больного с поражением сосочковой мышцы левого желудочка. Прослушайте короткий и мягкий функциональный систолический шум на верхушке у пациента с подклапанной митральной недостаточностью. Диастолический шум на верхушке сердца обычно связан со стенозом митрального отверстия. Начинается не сразу после второго тона, а только после тона открытия митрального клапана. Прослушайте запись, сделанную в первой точке аускультации у больной со стенозом отверстия митрального клапана и мерцательной аритмией. Систолический шум во второй и пятой точках аускультации. Появление данного шума может свидетельствовать о наличии сужения отверстия аортального клапана или о поражении стенки восходящей части аорты. Второй тон обычно ослаблен. Прослушайте запись, сделанную во второй точке аускультации у пациента со стенозом отверстия аортального клапана.
А теперь в точке Боткина-Эрба. Обычно этот шум проводится потоку крови, например, на правую общую сонную артерию, на подключичную артерию. Представлен другой вариант систолического шума на аорте, зарегистрированного у пациента с атеросклеротическим поражением восходящей части аорты. В отличие от первого, данный шум имеет более нежный тембр и чаще всего не проводится на сосуды шеи. Диастолический шум во второй и пятой точках аускультации Свидетельствует о наличии недостаточности клапанов аорты. Второй тон почти всегда ослаблен. Прослушайте запись, сделанную во второй точке аускультации. И в точке Боткина-Эрба. Сочетание систолического и диастолического шумов во второй и пятой точках аускультации. Следует думать о наличии у больного сочетанного аортального порока сердца, аортального стеноза и аортальной недостаточности. При этом определяется тахикардия. Второй тон над аортой резко ослаблен или не выслушивается вовсе. При этом систолический шум проводится на сосуды шеи, подключичную область и иногда в межлопаточное пространство. Прослушайте фонограмму, зарегистрированную во второй точке аускультации. Систолические шумы в третьей и четвертой точках аускультации. Систолический шум, выявляемый на легочной артерии, чаще всего является проводным, распространяющимся в эту зону с аорты. Он является функциональным. Прослушайте систолический шум в третьей точке аускультации у здорового молодого пациента с вегетососудистой дистонией. В четвертой точке аускультации появление систолического шума свидетельствует о наличии недостаточности трикуспидального клапана. Первый тон, как правило, ослаблен. Прослушайте систолический шум трикуспидальной недостаточности. Шум трения перикарда.
Сейчас вы услышите грубый шум трения перикарда у больного после операции митральной комиссоротомии, зарегистрированный у основания мечевидного отростка, где этот шум лучше слышен во время вдоха.